Так, сегодня 9 мая для нашей страны – это День Победы в страшной и разрушительной войне над гитлеровской Германией, Великой Отечественной войне. А сегодня именно 75-я годовщина. Для нашей страны 9 мая – это особенный праздник, общий и личный праздник свой в каждой семье. Жесточайшие бои продолжались в общей сложности 1418 дней. В День Победы мы чествуем ветеранов и всех тех, кто помогал им в тылу. Отдаем дань памяти павшим. Цена этой победы – миллионы погибших советских солдат и мирных жителей, сожженные города и деревни. Не осталось ни одной семьи, которая не тронула Великая Отечественная война.